Камин не как вот именно такая конкретная конструкция замка, английский камин, а вообще как очаг, да. Это, наверное, прообраз первого алтаря, потому что здесь уже некая архитектура. Мы чувствуем, как некий домик, где живет огонь, там что-то происходит, какие-то драмы, за закрытыми дверками, возможно. И дымоход есть, и возникает снаружи эта самая каминная решетка, то есть каминная полка. Каминная решетка — это то, куда падают угли. Каминная полка — то, куда идет дымок. Место, наверное, самое сухое, самое важное. И там оказываются самые нужные предметы, они всегда под рукой, всегда в хорошем состоянии. Ну, возможно, предложу версию, что это такой алтарь, где стоят какие-то идолы, что-то, что не должно гнить, что-то, что не должны сожрать какие-то муравьи. Это все время раскаленное, это все время прокопченное дымом. Так, наверное, задолго до изобретения стекла. Кстати, интересно, да, стекло и окно. Вещи для нас сегодня однозначные, да, а ведь они очень разные. Но задолго до изобретения стекла появилась витрина. Самое важное, самое защищенное место, но защищенное место не в смысле сундука, да, и труднодоступного места, а защищенного, ну, в том числе, что его всегда защищают взгляды, всегда оно под рукой, что никто не проникнет, да, никакая там моль не сядет, да, никакие термиты не налетят. И вот действительно алтарь — это не место загороженное, спрятанное, где-то заколоченное, отдельная комната. Кстати, любопытен вот этот страх римских солдат, да, когда они захватывали Иерусалимский храм. Там же была эта комната, где пребывает Бог, пребывает тайна, да, в которую там раз в год кто-то заглядывал. И, конечно, этот трепет перед, ну, странный народ, который претендует на нечто всечеловеческое, что он охраняет самые главные тайны мира, евреи. Ну и вот захватчики заходят в эту комнату, где, по идее, должны быть самые великие сокровища, самые таинственные секреты, а там ничего нет, да, там пустота. Это хранилище не то, что оно пусто, да, оно никогда не предназначалось для того, чтобы там сундуки ставить, что-то развешивать. Там нет никаких знаков, гробниц, там нет Бога. То есть этот Бог, он предельно абстрактен, да. Ну вот, разглядывая эту самую каминную доску, что же туда ставить? Ну, видимо, в крестьянском доме богатых фермеров самые лучшие бронзы, стекло, подсвечники, серебро, все там. Это показатель благосостояния. А где витрина у нас? Да, наша витрина — презентационное поле. И я не знаю, я про регалии, про награды, как вот, знаете, в кабинетах висят дипломы, стоят кубки в витринах, ну, может быть, не омываемые теплым воздухом, огнем и так далее. Ну, я так придумал, не знаю, вот эту схему. Наверное, вот в каких-нибудь других народах она другая. Может быть, это какие-то водопады, которые тоже омывают какие-то камни, какие-то
водные потоки, воскурение. Ну, мы знаем, наверное, самое ценное — это еда, и тоже в какой-нибудь пещере, наверное, это все было вывешено на каком-нибудь холодке, так, чтобы никакие крысы не забрались, чтобы постоянно проветривалось это зерно в мешках или мука, чтобы ничего не заплесневело. То есть это вопрос не нашего решения, как нам удобно, да, а вопрос понимания природы, найти оптимальный микроклимат, да, его как-то контролировать, ну, как даже подушку, вот, то ее выносим сушить на солнышко, чтобы там никаких этих клещей не разрасталось, да, выбиваем подушки и так далее, чтобы не было их сырости. И я вдруг подумал о нашем каком-то духовном месте, как наших суждений. И я вспомнил про себя, что вот у меня, наверное, после 30 был такой острый период, когда я чувствовал, ну, все, как бы я всего достиг, всего успел, всем насладился, и вот это ощущение у меня было, как в компьютерной игре. Ну да, мы сейчас имеем право, наверное, переходить уже на метафоры конца 20 века, связанные с цифровыми технологиями, да, когда есть какой-то красивый уровень, вот там можно покликать, здесь можно посражаться. Ну вот ты этот уровень прошел, пробежал, ты находишься где-нибудь у той таинственной двери, которая там, ну, босс какой-нибудь, да, и переход на другой уровень. Ну, нужен какой-то ключ обычно. Вот, и у меня было ощущение, что уровень весь пройден, и единственное, что мне нужно, это уже заново гулять по этому игровому полю, по этой локации, и уже медленно обшаривать, общупывать, чтобы найти этот ключ. Ну, видимо, с этой великой задачей в мозгу не забыть теперь, а где вообще дверь-то находится, да, которую ты обнаружил. Где эта дверь к этому боссу? Ну, у меня было ощущение после 30, да, что я сделал свои лучшие работы, и выше я уже не прыгну. То есть я все понял, я во всем разобрался, и единственное, что мне предстоит, это повторы. Ну, то есть я работал исключительно на материале родного края, Якутии, и мысль такая, что любая культура, достаточно древняя, да, то, что мы называем культурой, региональная, да, она в себе все содержит, все знание человечества, ну, может быть, что-то в скомканном виде, что-то в проработанном виде, да, ну, как бы вся, ну, как структура, наверное, любого человека, его судьба, да, даже младенца, она содержит судьбу всех людей, вот, содержит рождение, какую-то жизнь и смерть. Вот это может быть растянуто, с разной детализацией проработано, да. Какие-то есть оттенки, но суть вот такая. Да, то есть итальянская культура с возрождением, Квартаченто, Триченто и так далее, со всей этой сложностью, наверное, ничем не отличается от культур, например, народа пигмеи, вот, или каких-нибудь кочевников Саудовской Аравии. Да. У одних как бы храмы, гробницы, много чего, скульптуры, у других, ну, какой-то бурнус, вот, какой-то верблюд, и, возможно, одни трансформировали землю, что-то рыли, ковыряли, громоздили, а другие вот выстригали на шерсти своего верблюда какие-то картинки. Вот, ну, наверное, может быть, и друг другу на голове что-то такое стригли, выстригали. Интересная технология. Она связана с растущей картиной, что, в общем, тоже мы, как художники, такого пространства не знаем. Вот смотрите,
полностью обстригается верблюд, потом, когда у него чуть-чуть что-то отрастает, какие-то дорожки проделываются, какие-то рамочки выстраиваются. Потом следующий этап дальше отрастает, уже какая-то еще углубление, детализация. И получается, вот, ну, как скульптуру делают, такую вот послойную, с какими-то вариациями. Вот, наверное, знаете, что-то подобное художник сегодняшний тоже может попробовать. Это рисование тушью на мелованной бумаге. То есть вы делаете какую-то картину, потом берете, ну, влажные салфетки, те самые современные, спиртовые, все это стираете, что-то при этом остается, да, основной тон уходит. С акварелью тоже можно так делать, но там сложновато, там в основном, конечно, все вообще смоется. А здесь, так скажем, довольно четко остается серый такой контур. Поэтому делается следующий слой, да, и вот так вот можно интересно набирать какую-то картину. И это мы говорим о повторах, да, и вот я, изучая искусство северных народов, искусство, оно довольно примитивное с точки зрения технологии, да, там, ну, оно присутствует в жанре скульптуры, вышивки, каких-то довольно примитивных орнаментов наскальной живописи, да, это не барельефы Египта, да, это не скульптура, это, ну, такие гратаж, выцарапывания. Вот, никакой живописи живописной в этой культуре не присутствует, даже статуи, статуэтки, они не раскрашены, есть керамика, ну, она тоже, вот не то, что это там римские стеклянные стаканчики или греческие амфоры. Вот. Но, тем не менее, в какое-то вот основное смысловое зерно есть. И более того, даже во всех этих пестрых и объемных скульптурах, ну, как индийские храмы, когда еще это все раскрашенное, все это такое барокко, да, утрачивает даже какой-то смысл. А здесь все как-то ясно. Вот три мира, там, то да сё. И вот пройдя этот путь, я вот вдруг понял, что да, то есть до чего-то я дошел, и надо переходить уже на следующий уровень или возвращаться обратно, допустим, говорить, так, я прошел народы севера, теперь я займусь Африкой, ну, по пути, который я двинулся, да, потом я займусь Египтом, потом займусь античностью. То есть то же самое ты прокручиваешь, ну, с какой-то вариативностью. Есть некий уровень настольной игры. Вот ты покидал кубики, дошел до финиша, допустим, да? Вот, и заново начал. Но есть же такие игры, как, например, древнеегипетская, да, когда там постоянно там смысл игры даже не в том, чтобы пройти все игровое поле, а в том, чтобы правильно выкинуть последние, так скажем, финальные, ну, там ни палочки, ни кубики, и этот пазл тогда сложится, и ты как бы влетаешь в рай. Вот, или обратно отскакивать. Да, и вот так вот туда-сюда, заново, заново. И получается, с одной стороны, детализация, с другой стороны, все новое, а по большому счету ничего нового нету. Ну, это примерно как вот родился ребенок, великое чудо, как-то он уже вот повзрослел, стал говорить, превратился в маленького, но человечка, и заново, допустим, у тебя рождается какой-то другой ребенок, заново, и так вот ты этот цикл бесконечно прокручиваешь. Да, кто-то скажет, да вы что, это же совершенно разные вещи, воспитывать мальчика или воспитывать девочку, или воспитывать близнецов. Вот. Но, с другой стороны, у меня вот было это ощущение, что чего-то такого большого я уже как моделинг освоил, понял, например, как там посадить дерево, построить дом, да, понять, как это все устроено.
вот, постичь, там, не знаю, любовь. Вот, ну, понятно, что как бы кто-то скажет, ну, это глупо, надо там еще разочек любовь, там, да, вот, пробовать не просто там какая-нибудь белая женщина, а там африканка и так далее, там азиатка, латинка, и вот, то есть любовь многогранна, там, и бесконечная вариативность. Ну, я вот в 30 лет у меня был этот период, когда было ощущение от этого следующего уровня, на который, ну, как бы в этой жизни разобрался, что-то более-менее понял, плохо, хорошо, но вот та самая вариация, что желание особо углубляться, еще раз проходить уроки какие-то, да, ну, как, конечно, можно, наверное, в первый класс еще раз сходить, а не во второй, и что-то понять более основательное, да. Это, и, наверное, и не скучно. Вот, обратишь внимание на какие-то вещи, на которые не обращал, но бывает так, что, знаете, переходит человек во второй класс и с какими-то хвостами, и с какими-то пробелами, с несдатыми, да, уроками, не сделанными, но потом заданиями. Как-то это уже и не важно, да, ну, не важно. Вот научился писать кое-как, вот, ну, двигаешься дальше. Тем более, что уже в студенчестве ты будешь писать тоже кое-как, как курица лапает, все быстро-быстро. Вот так вот тонким перышком в тетрадь там это все уже не нужно. Вот, выводить прям бесконечно красивые буквы. Вот. Ну, главное, научился фиксировать смысл. Сам разбираешь свои каракули, тебе вроде люди разбирают. В общем, в какой-то период возникла у меня в сердце пустота. Не то, что некуда идти. Вот, ну, понятно, куда идти, да. Вот прокручиваю этот барабан еще разочек, да. А что дальше? Вот какой ключ найти, да, чтобы эту дверь открыть и снова. Вот это, знаете, как у художника каждодневный его труд в рисовании картины. Ну, я все метафоры, я опять перешел на этот барабан, теперь вам это втюхиваю повтора. Вот когда вроде бы сделал какой-то эскиз, холст, масло, что-то набросал, сделал, и можешь сказать, все, картина готова. Да, картина готова. Ну и можешь себе сказать, да нет, давайте там все кружавчики прорисуем, там все, каждый листик отдельно теперь вот проработаем, там каждую морщинку в озере водную, каждый волосок у человека. Ну, работа как бы найдется. Ну, вот остановиться вовремя тоже, с другой стороны, великое искусство великих картин, да, когда чувствуешь, что наляпано, а при этом этого достаточно. Вот, вполне по тону подходит, вполне реалистично. Ну, та самая живопись, когда издалека ты говоришь, ну, фотография, да, подходишь ближе, там какие-то невнятные пятна. Ну, этим Гелий Коржев, кстати, обладал. Вот его картины такие, да. Издалека это выглядит как, ну, потрясающе детализированная вещь. Приходишь разглядеть, да, как же автор сумел так кропотливо. А там просто каша какая-то, мусор, дрянь. Вот наляпано, нашлепано. Это вообще это даже не пиксель-арт, да, когда какие-то благородные, да, расчерченные квадратики. Вот. Это просто хаос. Даже какого-то нету радости, да, вот этого сложения. Вот. Просто ты-то как бы озадаченный, да, как будто тыкали кистью, как хвостом. Помните, группировка «Ослиный хвост» художественная. Здесь я о проблемах роста, да, как роста глобального. Вот ты, не знаю, какой-нибудь жучок или гусеницы зовут тебя, не знаю, там, Иннокентий, вот ты ползаешь где-нибудь в тропиках на листе древесном, да, отъедаешься, и в какой-то момент тебе становится скучно, вот, потому что, хоть это еще маленький, вот, но
твоя гусеничная совесть, она говорит, что в принципе, парень, можно уже как-то закукливаться, прятаться в щелочку и переставать быть Иннокентием, да, а может быть ты распахнешь свои крылья и окажется, что ты бабочка Виктория Моисеевна, вот, и куда-нибудь полетишь ты, да, или какой-нибудь там жук из тебя вырастет, вот, органосный, или там кто угодно, вот, или еще чего-то, да, мы знаем, что насекомые много имеют этих самых стадий, всяких разнообразных. Но ты говоришь себе, да, нет, нет, это все какие-то блажь, фантазии на меня нахлынули, я должен сейчас это собраться, дальше работать, грызть этот лист, вот, быть самой жирной, самой богатой и толстой, и зеленой, и там, фиолетовой гусеницей в округе. Вот ты начинаешь отжираться дальше, да, и опять нахлынывает на тебя вот это вот полет, какие-то сновидения, что пора бы задремать, отключиться, куда-то опять закуклиться и уничтожить все свое тело, превратиться в какую-то жидкость, и из этой жидкости вырастет что-то тоже совсем другое. Но ты говоришь, нет, вот это все блажь, это фантазии, надо, ну так как юг, бесконечное лето, бесконечная зелень, надо теперь стать мудрым постником, вот сбросить этот вес, вот, и просто быть великой гусеницей, значит, просто ползать, получать других гусениц. Вот. Ну и, наверное, если так долго-долго ползать, то ты будешь как-то выглядеть по-другому, да, как есть зеленый в траве сидел кузнечик и такая пестрая с змеиной окраской саранча, похожая на воробья, вот, которая еще и летает. Так может и гусеница, да, во что-то такое превратиться. Как-то укрепятся ее ноги, окрас ее станет каким-нибудь маскировочным, а может быть какие-то токсины, которые она там набрала, тоже как-то взбурлят и каким-то образом поменяет эту оболочку. Ну, а может, это настолько мудрая гусеница, что она начнет есть уже что-то вообще странное, что другие гусеницы его вида не едят, и преобразится, и все скажут, вот это да, вот это вожак. Вот. Долгожительство тоже, наверное, имеет какие-то свои приемы, что ты можешь себе позволять чего-то, что другие не позволяют и, в принципе, не могут позволить. Любопытная тема, связанная с духовными традициями. Ну, что-то эти самые людогусеницы, как мы личиноиды, как Высоцкий пел, что-то мы скапливаем, да, по-разному это разные народы называют, там прана, какая-то энергия, духовная сила, вот благодать. И очень часто люди в этом разбирающиеся, они, ну, предполагают, что благодать это святость, эти люди ведут особый образ жизни, не знаю, там постники они, молитвенники, соблюдают целибат. Вот. Но вдруг оказывается, что если у человека целый банк этих духовных заслуг, то он может вполне пускаться в самые гнусные преступления. Это, например, когда какие-то истории великих йогов, подвижников, и вдруг он кого-нибудь там убил, сжарил, съел и вообще устроил какой-то ужасный дебош, преступление и что-то вообще за гранью просто понимания. А ничего, вот и дальше он йог и святой. Вот он не пал, ни греха уронился, просто позволил себе немножко, знаете, сбросить жирок, да, чуть-чуть. У него столько этой валюты, что можно иногда и потерять, и так это выкинуть, да, парочку золотых. То есть для кого-то это невероятное сокровище, а он может даже отступить от своего дела. Это никак не влияет, да, любопытно, да, какие-то святые православные церкви вдруг с чертями якшаются на иконах, да, заставляют их огород свой охранять, вот, делишки какие-то делают, вот, веселые, и ничего. Вот много всего, да, вот, и в итоге
жизнь, да, она сводится к этой самой святости, да, такого премудрого пескаря, который живет, не тужит, знает как чего, и жить ему легко и прекрасно, да, потому что как ведут все люди, он знает, как щи варить он знает, как детей воспитывать знает, он такой вот дидактичный, примерно как я. Все у него ловко и может, не знаю, лекции читать бесконечно на любимые и нелюбимые темы. Ну, такие, знаете, освоился человек, ему комфортно, хорошо. А то, что, в общем, ему предлагалось, это стать какой-то бабочкой, он уже говорит, ай, это уж глупость все, да, потому что здесь он сохраняет самое главное, он сохраняет себя, вот какой я есть, такой я есть, вот и не надо мне. Вот, потому что иные варианты, они предполагают действительно вот, некое даже предательство своей личности и смерти. Да, то есть был человек с какими-то регалиями, с какой-то биографией, с какой-то вот общественной позицией, да, а потом бац, и он как бы обнулился, перешел на другой уровень, и там все по новой, и люди не хотят, да, то есть я как бы про какие-то ключи, да, которые я врачи не нашел, да, кто-то-то эти ключи имеет и просто не хочет, говорит, ну зачем мне все начинать, здесь уже здорово. И так обретает на этом уровне, как такой пахан, как эксперт, он уже готов молодым помогать, да, и вот это же такое достойное дело, да, одно, как реки, да, быстро как-то пробежала, и оказалось, что это не река, а вообще какой-то гнилой поток из мусора, палок и глины, да, как пролетел через эту равнину, и все, и там уже в море. Вот. И другая речка, которая петляет куда какие-то там, как это называется, не рукава, а когда какие-то кольца прям такие получаются, озера, да, когда река как-то так запетляла, эта петля заилилась и превратилась в какую-то отдельную хрень, куда вот такие вот змеи, уроборосы, непонятно что. Вот тихая стоячая вода, и все, в общем, замечательно. Да, и такие реки, не понятно, текут они, не текут, вот, как-то не спешат к этому самому морю. И вроде нам говорят, что это и есть правильная жизнь, да, когда все устойчиво, хорошо. Вот, поэтому как бы в этом разобраться, да, понять, как нам здесь обретаться. И с другой стороны, ну а как все доделать-то надо? Вот все грамотно завершить до своих картинок, сделать штриховку. Вот. А с другой стороны, глядишь, в музеях тоже висят какие-то каракули, которые называются картинами. Вот, и тоже говорят, ну это же великий человек, ну что-то там, что-то размазал, плюнул. Вот. А с другой стороны смотришь, ну и эта картина в красивой рамке, так красивая картина, да. Вот. Ну, стиль, говорит, такой вот абстрактный, да. Вот, вылил что-то из банки, и все там как-то присохло. Вот шедевр. Я про то, что мы боимся изменений, да, мы хотим чести, биографии. И вот там, где нам говорят, там, береги рубашку с молоду, отдавай-ка ты вот это, следуй заветам ленинского комсомола, родной партии, какой-нибудь бригады своей, литературно-художественному объединению. Вот, то есть не надо отступать. Вот какой есть, вот так, у меня такой характер, ты со мной не шути. Вот не надо менять никакой характер, как бы лезть там куда-то, смотреть, как иные живут, да, вот как живем, так и живем. Вот я такой, вот все, да, я такая. Вот. Это, наверное, и есть, в общем, наш приговор, когда люди костные, меняться не хотят, заглядывать на следующий уровень не желают. Вот, потому что, по сути, человек имеет удивительную возможность жить несколькими жизнями одновременно, да, и как бы нам не говорили, держись вот этого своего имени, своей фамилии, да, по сути, наш мир удивителен в этом плане, да, и предлагает совершенно разные сценарии, и можно, правда, менять много характеров. И во многом это история смерти, да, что был один, и стал другой человек. Вот. Был какой-то шустрый, ловкий паренек, а стал мудрым старцем, да,
И между ними это не тот организм, который постарел, да, это разные существа. Вот, и это и стариком так можно стать в 20 лет, да, а потом помолодеть в 35. Вот, то есть это определенные характеры, определенные роли, и нам очень трудно эти роли все-таки поменять, отказаться от одной роли. А это было неплохо придумано художниками, да, когда брали псевдонимы, брали другие имена, другие биографии, другую национальность, куда-то переезжали. Вот, а не то, что вот, знаете, как на одном месте я потрудился 40 лет. Вот у меня одна надпись в трудовой книжке. Вот, мы прикипели, конечно, к своим именам и забыли, как это, менять биографию, менять все, да, менять пол, менять возраст, менять национальность, менять свой стиль. И у нас художники, наоборот, дорожат этой бизнес-схемой узнаваемости, да, и очень мало этих мастеров, которые умели сбросить. Ну, у меня вот в этом смысле Пикассо, конечно, образец, он умница. Вот, он обнулялся, да, каждый, наверное, 10-15 лет это другой художник, неузнаваемый, да, противоречивый, противолежащий. Вот себе же самому это очень любопытно сразиться с самим собой, делать другое, иное, на других основаниях. Да. Это и есть формирование бабочек и каких-то иных организмов, когда от твоего прежнего, ну, остается лишь какой-то сок, да, выжатый остаток. Да. Нет ни тела, ни мыслей, ни какого-то прошлого опыта. Ну, вот думаете, есть опыт червяка у бабочки? Да нет, она презирает этот опыт. И бабочка презирает опыт червяка, и он вообще не нужен. Вот. Потому что червяк это двухмерное существо, он вот ползает, вот, а бабочка летает. Ну, там присел, сям присел, да, а двухмерно он смотрит, говорит, что это такое, здесь появилась, куда-то нету ее, где она, где она. Вот, он голову даже не может поднять. Вот он это пространство как дом, как место порхания не понимает. Поэтому вот разговоры про вашу каминную полку, да, вот там запылиться в итоге, да, что-то где держится, вот, а как бы обновить, обнулить все заново, перезагрузить эту систему. И на это тоже нужно определенное мужество. Вот, жить по новой, потому что мы бережем наши обиды, что это у нас отнял мир, это вот нас отнял, потому что с одной стороны мы обретаем, вот, а с другой стороны мы уже теряем с какой-то стадии, там, этого друга нет, ну, по разным причинам, да, разногласия, уход из этого мира и так далее, да, и мы уже можем загибать пальцы, и эта обида, конечно, замечательный якорь. Вот это такое вот все, что нам дает нелегкость, это и есть якорь, а все, что нам дает легкость, возможность путешествовать, порхать, летать, да, это и становиться бабочкой. Поэтому давайте подумаем, где эти ключи, как нам переходить в следующий уровень, вот, сохраняя эти паспортные данные, да, ну, хотя бы, вот, двигаясь по этой жизни, тем не менее, быть другим, вот, быть на других основаниях, вот, играть в другую игру, вот, хотя рядом с нами будут те же самые, да, гусеницы, которые пользуют, а мы вот своими крыльями им о чем-то сообщим.